Привет, ребят! Сегодня 1 сентября, я рисую с вами целый день с утра до вечера, и сейчас я рисую ручками. Перерыв немножко от 1 сентября, и ручками мы рисуем что-то очень простое, но при этом прикольно. Я думаю, даже взрослые, даже я мечтаю порисовать ручками. Мне кажется, это хорошая идея расслабиться, нарисовать что-то смешное. Но сейчас я не рисую смешное, я рисую почти 1 сентября. Я знаю, что 1 сентября не так это ассоциируется, но если вы догадаетесь, что это такое, то это будет здорово. Догадайтесь, что я рисую. Как вы думаете, что это такое? И что получится из того, что я нарисовал? Вот ручка — это основа, которую я обвел и рисую. Присылайте свои комментарии, если вы догадались. Смотрите, я возьму сначала желтый. Возьму желтый и вот так сделаю. Обведу всю руку желтым. Догадайтесь, что это такое. Догадаться не так легко, я вам скажу сейчас. Вот сейчас пока что это не догадаться. Нарисуй школу, нарисую. Так. Рисую желтым. Вы догадываетесь, мы играем в игру, что я рисую. Отгадайте. Самая легкая игра. Что я рисую? Я рисую желтым вот что-то такое. Теперь я беру светло-оранжевый и рисую вот такое. Что это такое? А теперь я беру темно-оранжевый и рисую еще что-то этим же оранжевым вот сюда. Что я рисую? С осенью это связано не очень, но я, кстати, осенью часто этим занимаюсь. Иногда хожу в лес, к примеру, моя подсказка, и там вот это устраиваю. Но не в самом лесу, а где это возможно. Так, Спанч Боб. Это Спанч Боб. Нет, не угадал. Это не Спанч Боб. Это я вот... уже, мне кажется, можно догадаться, что это такое. Такое простое, но в то же самое время легко нарисовать. И это действительно осенью случается. Вот здесь я отвечу. Ну, кто-нибудь написал, нарисуй школу. 5 школа. Придется мне рисовать школу, пока... Смотрите, что это такое? Это костер. Я рисовал костер. Из обычной руки я положил руку, обвел, и получился костер. Ну, такой костер осенью иногда это приятно, потому что холодно. Огонь, да, огонь — это огонь, а это дровишки. И можно нарисовать даже угольки. Это из Gravity Falls. Может быть, я это не знаю. Есть ли это в Gravity Falls? Наверное, может, есть такой смешной. Рука-костер. Вот такой вот у меня. Еще можно добавить немножко. Вот здесь искорок. Искорки из костра, например, вечером смотришь на огонь. Это здорово. Такой простой сегодня рисунок. Ребят, я повторяю, напоминаю, что приходите, рисуйте со мной. Сегодня целый день будет рисовать. Вообще начинается сезон 1 сентября. Я прям всех приглашаю, подписывайтесь на канал, рисуйте. Будет много трансляций, много новых рисунков, много всего нового. И целый год учебный я буду с вами, никуда не уйду. И буду всегда здорово проводить время. Присылайте свои работы. Это из Gravity Falls. Нет, это не из Gravity Falls. Это ручка, костер. Так, пожалуйста, подпишись на мой канал.